Катерина Зубленко готовится также к первой своей игре. Андрей Каталеевич также готовится, пока еще не играл. И новички также лиги вот сегодня также в первом ролике видео будут. Олег, который вот уже успешно выступил. Так, встречаем его. Константин Присяжнюк. Только что лично на улице встретил. Константином, это уже чемпион претендент на первую позицию. Это Шарана, кажет Алексей. Ну, дуже приятно видеть уже друзей, так мы спелкуемся, товарищуем, конечно, и дуже приятно, что уже такие стосунки спортивные у нас интересные образовывается так что это приятно. участвуйте кто обожает в перше в город стесняется и все коллектив отлично персонал на месте все працюют один два потом познакомитесь вот так же даниил вот который ближе к нам также в перше когда приехал прибыл ой такое все большое много людей нет все отлично все интересно как и я также а я как тоже, знаете, как новые люди все, интересные, молодые, разные, поэтому девушки, парни. Так что тут тоже интересно. Так, запекла борьба тут. Ай-яй-яй, помылка. Да не, помылка. Так, и две трансляции все-таки у нас працюют хорошо. Сложно было сегодня с запуска, у меня аж прическа изменилась. Но, слава богу, все запустилось. Ну, с другой камеры, правда, буду разбираться. Технические моменты, они всегда были, есть. Но, думаю, все будет окей. Так что будем посмотреть, дорогие, и продолжаем трансляцию, продолжаем наш интересный турнир. И дякую всем за уважение 9.16 на часах.